Ярый. Ты мой ярый. Ну ладно, что, можешь выключить пока или что? Выключай, конечно. Приехали. Сейчас покупаемся. Вот можно, вот тут прям. А ты нет? Ну, я думала, вот тут можно. Иди сюда, Ярый. Ну, вот оно бежит к вам, Тём. Так, сейчас мы докладываем дровишки. Я иди сюда ко мне. Ну, Виктор Борисович. Тём, как всегда. Тём, может мне его привязать на поводок, Тём? Он так и будет бегать. Мне придется, он все равно убегает от меня. Да ничего, погнала нормально, крови вроде нет. Есть? Такие. Давай, быстрее, обратно. Нашим. Давай, пап. А, тихо, а я. Тём. А, нормально, нормально, все, встает. Не нажимаем. Я не буду. Давай, давай, не бойся. Давай, туда и обратно, Виктор. Обратно круче. Тём. А, жесть. Ой, все. Лёка, нет ему. Я сам что-то еле скажу, как робот А я- без маски. Все, меня не могу. Все, Тём, поешь ты за рулем. Нельзя мне. Вот такое костревище. Ёлька, сейчас прыгну через костер с телефона прям. Пройди чуть-чуть. Пройди чуть-чуть. Это от первого леса, что было. Да, да.